Польское радио на русском. Режим Лукашенко вновь провоцирует нестабильность в отношениях со своими западными соседями, в частности с Польшей. Мы видели, как недавно развертывались российско-белорусские военные учения. Польше пришлось закрыть границу. Также мы видим, что белорусы и поляки, люди, хотят общаться, ездить друг к другу, но, к сожалению, такая возможность есть не у всех. И в том числе такой возможности нету у гостя нашей студии, известной в Польше, польско-белорусской режиссерки и сценаристки Мары Тамкович, которую мы пригласили, чтобы обсудить, что происходит сегодня в отношениях и Польши, и Беларуси, и белорусов, и поляков. Здравствуйте. Здравствуйте. Мара, я знаю, что вы много лет не можете поехать в Беларусь. Почему? Расскажите. Я перестала ездить в Беларусь в момент, когда вышел мой короткометражный фильм, который назывался «В прямом эфире». Фильм, продюсером которого является Вайда Студио при школе Вайды. Фильм концентрировался на задержании двух журналисток, ведущих стрим с протестов 2020 года, конкретно с площади Перемен. Этот фильм был вдохновлен историей Екатерины Андреевой и Дарьи Чульцовой, журналисток, которые работали на Белсат, который с тех пор был признан экстремистским формированием в Беларуси. И, естественно, все материалы вокруг того, что Белсат делает, тоже сопряжены с риском для конкретно моей свободы. Вот давайте объясним нашим зрителям, которые не только из Беларуси, они и из других стран, что вообще происходит. То есть раньше вы могли поехать в Беларусь, сейчас вы не можете, не только вы, очень многие люди, да, то есть ситуация складывается такая, что режим Лукашенко просто ограничивает право людей приехать на родную землю. Я причем хочу подчеркнуть, что в Польше живет очень много лиц польского происхождения, поляков, которые просто боятся туда ездить. Вот как вы эту ситуацию воспринимаете с такой точки зрения человеческой? Формально у меня, я думаю, как и у многих других людей, скорее иначе. Наверное, людей, которые не могут поехать в Беларусь, можно поделить на две группы. Те, которые уже столкнулись с конкретным преследованием, и они понимают, что для них решение о том, что они едут в Беларусь, это абсолютно формально подтвержденный однозначный билет в один конец, что просто в Беларуси уже открыто на них то или иное дело. И понимая, как работает современная белорусская судебная система, это практически равносильно существующему уже приговору, да. Но есть большая группа людей, и я в этой группе людей, мне никто никогда не прислал повестку, но я при этом живу за границей уже очень давно, которые понимают, что в силу своей деятельности, в силу своей публичности, в силу своих публичных высказываний мы попадаем под некоторое количество статей Уголовного кодекса в Беларуси, и что более чем вероятно, что в случае попытки вернуться, мы попадем под уголовное преследование. Таким образом, многие люди, получается, превентивно не едут в Беларусь, опасаясь преследования, которое могло бы их встретить. Это, конечно, звучит, наверное, куда мягче и куда лучше, чем то, с чем сталкиваются другие люди, которые в тюрьмах, или люди, близкие которых в тюрьмах. Но, тем не менее, это очень большое ощутимое ограничение на личном уровне. Это разбивает семьи, это отделяет тебя. В моем конкретном случае я не смогла поехать на похороны моего отца, который умер в 2022 году, понимая, что если я поеду, это риск моей личной свободе, у меня семья, перед которой я тоже имею определенные обязательства, и думаю, что моим близким не было бы лучше, если бы я с этими последствиями столкнулась. На уровне каждого конкретного человека, я думаю, что таких историй огромное количество, и всегда это очень болезненные выборы. Вот, кстати, вы упомянули, что не могли поехать на похороны отца, и в то же время как вы восприняли, когда Дональд Трамп и Мелания Трамп написали очень теплое послание Александру Лукашенко, и уже это, кстати, не единственное теплое послание со стороны Трампа, для них вроде как бы все нормально, они могут общаться, они могут ездить в Минск. Вот как вы это пропускаете через себя?
Я думаю, что это послание стоит воспринимать как часть дипломатического процесса, как часть переговорного процесса. Эффектом этого процесса является освобождение части политзаключенных. И думаю, что в этом конкретном случае не стоит фокусироваться на том, что кто-то может поехать, а кто-то нет, как бы не драматично это было на личном уровне. Вообще, вы считаете, что стоит вести переговоры в том стиле, в котором ведет Трамп, в частности, с властями Беларуси, ради того, чтобы люди вышли на свободу? На самом деле, мне очень сложно ответить на этот вопрос, потому что у меня совершенно нет альтернативных решений. То есть, с одной стороны, я понимаю, да, что как бы где-то пропадает реальная картина того, что происходит. И я путешествую с фильмом сейчас, моим дебютным полнометражным фильмом «Под серым небом», который в определенном смысле является продолжением короткого метра про журналистов. Это фильм, который рассказывает про журналистку, вдохновленную Екатериной Андреевой, ее мужа, вдохновленную Игорем Ильяшом, двумя белорусскими журналистами, и то, как они проходят через всю репрессивную систему. Катя сидит в Гомельской колонии, огромный срок в 8 лет и 3 месяца. Игоря приговорили к 4 годам через 3 дня после того, как выпустили 52 человека. То есть, но при этом, когда вот я разговариваю с людьми после фильмов, они слышат про освобождение, и уже как бы вот создается такая картина, что вроде как бы лучше, вроде как бы людей выпускают, а тот факт, что параллельно сажают новых, и если мы подобьем эту смету репрессий и оттепели за последние несколько месяцев, то, к сожалению, счет будет не в пользу оттепели. Посадили больше, чем выпустили. И стоит это воспринимать как то, чем, по сути, это является, как обмен пленными, а не как смену, как качественную смену внутри белорусской системы. И так к этому стоит относиться, потому что, по сути, ничего не поменялось. Происходит обмен пленными, причем этот обмен пленными происходит абсолютно на условиях режима. Мы не говорим об освобождении. В моем ощущении то, что в публичную дискуссию выходит именно эта формулировка «освободили 52 человека». Это не так. 52 человека принудительно депортировали из Беларуси, не давая им никакого выбора, никакой возможности решить, что с ними дальше будет. У многих из этих людей оставалось несколько месяцев. До конца их срока теоретически в правовом государстве, отсидев свой срок до конца, эти несколько месяцев, они бы вышли и могли снова быть бы частью этого общества, могли жить бы в своих домах, могли быть в состоянии прийти на могилы своих близких, могли бы жить в своем городе, могли бы быть дома просто. А сейчас их принудительно депортировали в другую страну без документов, без паспортов, без инфраструктуры, в которой они могут найти себя хоть как-то после стольких лет заключений. В моем ощущении это дополнительное наказание. И при всей той радости, которую мы чувствуем от того, что люди вышли, не стоит об этом забывать. Не стоит как бы удалять из сознания эту часть информации тоже. И те люди, которые вышли, очень как бы ярко об этом говорят, что для них это следующая трагедия, это следующее наказание. Вы знаете, вот вы сказали, что и вы не можете поехать в Беларусь, и я также, где в Беларуси мои предки и мои родственники, тоже уже долго не могу поехать, и многие мои коллеги, потому что польское радио, оно режимом Лукашенко объявлено так называемым экстремистским, хотя мы всегда объективно показываем ситуацию в Беларуси, в общем-то, готовы дать слово разным сторонам, но вот как раз вы затронули такой, на мой взгляд, очень важный аспект, что этих людей, которых как бы освобождают, да, после вот этих переговоров представителя Трампа и Лукашенко, их выбрасывают из Беларуси. То есть с ними даже никто не говорит, не разговаривает. Вам не кажется, что просто этим самым режим Лукашенко и сам он показывает, что он не собирается ни с кем ничего обсуждать? Ну, с кем-то он все-таки что-то собирается обсуждать, потому что таки меняет этих людей на какие-то уступки, причем даже в этом случае на очень конкретные уступки. Вопрос, с кем и про что он готов говорить, и что готов обсуждать.
Явно речь не идет о том, чтобы разговаривать со своими политическими оппонентами и таким образом придать им субъектность. Да? То есть речь не идет о том, что что-либо будет меняться внутри страны на системном уровне, в моем ощущении. При этом нельзя забывать, что среди этих 52 человек принудительно депортированных, или даже в его случае это была попытка принудительной депортации, есть Микола Статкевич, который просто вышел из этого автобуса и не согласился на принудительную депортацию, но он не оказался дома. Он не оказался дома с женой, он не оказался на свободе в принципе. То есть мы не имеем дела с помилованием, мы не имеем дела со сменой отношений, мы имеем дело с обменом пленных, точно так же, как меняли шпионов, приговоренных к огромным срокам на территории разных стран во времена Холодной войны. Точно так же трактуются белорусские политзаключенные, их меняют как вражеских шпионов. То есть их режим Лукашенко представляет как каких-то, как вы сказали, вражеских шпионов там, или Польши, или Литвы, или США, или вообще Запада. А как вы считаете, это надуманно или же действительно вот эти люди в каком-то смысле могут в Беларуси восприниматься кем-то как какие-то носители другого мироощущения? Я очень так аккуратно это формулирую. То есть насколько вообще эта пропаганда, она врет? У нее хоть вот 1% правды есть в ее вот этой риторике? Говоря про вражеских шпионов, я имела в виду скорее как бы общность подхода, а не такую прямую параллель, что вот тот же Статкевич, не знаю, воспринимается как польский агент. Нет, я думаю, что это более сложная немножко ситуация. Скорее отношение к ним и решение как бы вопроса, который режим для себя видит по отношению к своим политическим оппонентам, это вытолкнуть их за пределы страны и лишить их возможности внутри этой страны каким-либо образом действовать. Я думаю, что в этом цель, и это тоже как бы мотивация, почему таким образом вопрос решается. То есть, хорошо, вы хотите освобождения вот этих людей, мы отдаем вам этих людей, но мы автоматически лишаем их возможности функционировать внутри страны, работать внутри страны, влиять на процессы внутри страны. Мы выталкиваем их в диссиденты за пределами страны и вынуждаем их, собственно, оказаться в рядах тех людей, которые уже так или иначе в эмиграции есть, и так или иначе представляют другой взгляд на то, как Беларусь должна развиваться за пределами страны. По поводу того, что там в режиме есть ли там какой-то процент отношения, я говорю, что мне не кажется, что тут есть... Что смысл как бы этого поведения в связях с конкретными странами. То, что эти люди носители другого видения будущего Беларуси, да, однозначно. Но это абсолютно не означает, что каждый, кто представляет себе сегодняшнюю диктатуру как завтрашнюю демократию, является иностранным агентом. Это люди, которые и такого рода агентами, глядя по протестам 2020 года, являлось огромное количество людей, живущих в Беларуси. Это про возможность выбирать свое будущее, будущее своей страны, будущее своего общества, а не про привнесение каких-то чужих повесток. Потому что в этом и драматизм. Я думаю, что многие из этих людей, которые вынуждены были уехать, долгое время выбирали быть в Беларуси, они не были вынуждены в Беларуси быть, правда? Вот почувствуйте разницу. То есть были люди, которые были готовы работать, зарабатывать, платить налоги, строить инфраструктуру, развивать общество, и как бы строить Беларусь, а не разрушать ее. Да, строить в рамках определенной ценностной системы, но это нормально. Это натуральная часть демократического общества. Теперь эти люди насильственно вытолкнуты за границы Беларуси, и они своим интеллектуальным ресурсом подпитывают другие общества, они платят налоги в других местах, они работают, по сути, на экономику других регионов, других стран.
Вот вы упомянули Николая Статкевича. Я хочу нашим зрителям также сказать, что я его еще помню с 90-х годов, когда он также занимался активной политической деятельностью. Я помню его как белорусского патриота, то есть это человек, который, по моему ощущению, на 100% предан Беларуси. И, наверное, то, что он вышел из машины, которая увезла в Вильнюс, скажем так, на свободу, он таким образом показал, что для него свобода немыслима без родной страны. Это здоровый патриотизм. То есть почему режим Лукашенко воюет с такими людьми? Давайте объясним тем, кто, может быть, не совсем вот в белорусской этой проблематике. Для режима это прежде всего политические оппоненты и противники. То есть искоренение функционирующих альтернатив сначала на уровне функционирования просто политических партий, а потом абсолютно на персональном человеческом уровне. Но это суть, как мне кажется, той системы, которая сегодня в Беларуси работает. То есть и на институциональном уровне делегализированы и общественные организации, и политические партии, и всяческого рода деятельность, объединения, которые могут представлять собой воплощение идей, которые не нравятся этому режиму, и на личном уровне определенные люди, как вы сказали, с 90-х годов, мы помним Николая Статкевича, его активную деятельность. Некоторые люди, мне кажется, для Лукашенко являются просто личными, персональными очень врагами. А вот, например, в идейном плане, если он, конечно, существует, в чем отличие, вот, на ваш взгляд, между такими людьми, как Александр Лукашенко и его сторонники, такими людьми, как Николай Статкевич и многие из тех, кого сейчас удалось освободить? Может быть, вот несколько пунктов? Это прям очень такой общий философский вопрос. Я не знакома с Александром Лукашенко. Мне очень трудно заниматься тут диагнозами и попыткой как-то классифицировать. Но видение Беларуси людей. Чем отличается? Вот у Лукашенко и у Статкевича, как вы считаете? Мне кажется, что, с одной стороны, есть, может быть, абстрагируясь конкретно от Николая Статкевича, чтобы не заходить, чтобы не привязывать мой ответ к анализу конкретно его политической программы, скажем так. Но если говорить в общем про, например, людей, которые выходили в 2020 году, и как бы про общий посыл и то, чего люди ожидали в 2020 году, выходя на протест, ожидали уважения к своему голосу, ожидали субъектности в своей стране, ожидали влияния на то, как выглядит их жизнь, как организована их жизнь, а государство в этом играет огромную роль. Ожидали уважения к себе и к своим правам. Это, кажется, такие банальные, очень затертые фразы, но так есть. Ожидали правового государства, которое на этом взаимном уважении к правам друг друга основано. Очень простые вещи. Очень, кажется, трудно их воспринимать всерьез. Но на самом деле это база, это база функционирующего общества. И даже если сейчас доминирует какой-то такой, знаете, нарратив разочарования в этих таких очень простых идеалах, то без них мне очень трудно представить себе реальность, которая будет функционировать эффективно, которая будет функционировать прогрессивно, которая будет функционировать в парадигме демократии. Вот как раз я у вас хотел спросить о том, как вам видится, в чем кардинальное различие польского общества от белорусского в контексте того, что все-таки Польша, она в каком-то смысле является той страной, я имею в виду ее руководство, ее политику, которая предлагает Беларуси все-таки немного другой подход и к вопросам и прав человека, и демократии. То есть Польша всегда протягивает руку Беларуси, чтобы говорить об этом, чтобы обсуждать. Другое дело, что режим Лукашенко отказывается от такого рода диалога. Но вот эта разница между польским образом жизни и белорусским, современным, я имею в виду, в чем он заключается по вашему опыту жизни в Беларуси и Польше? Тут можно было бы брать столько разных нюансов и анализировать каждый из этих нюансов, каждый из этих аспектов, каждый из этих контекстов отдельно. Ключевая разница в том, что 8 лет
правили представители одного политического, ну, можно сказать, партии, группы, да, а потом после выборов они перестали править и передали эту власть. Это ключевая разница. Мирная передача власти по итогам выборов. И мне кажется, что отсюда идет все остальное. То есть, ну, пока вот это есть, это дает надежду на то, что мы друг к другу относимся, даже если мы не согласны, как к частям одной системы, которая есть демократия, да, одного общественного договора. И в Польше этот общественный договор с разными нюансами, давайте не будем в них ходить, но на глобальном, как бы базовом уровне мирной передачи власти соблюдается. Естественно, это чем глубже мы копаем, тем больше нюансов, да, в каждой из сфер, там, в свободе СМИ, в законодательстве, в судебной системе, в самой организации политической системы, в проблемах, с которыми борется эта политическая система, в вызовах демократии, которые представляют современное общество, там, в дезинформации и так далее, и так далее. Но базовая разница мирной передачи власти, вот она, мне кажется, детерминирует и многие другие аспекты жизни, которые очень чувствуются. Ну вот я еще хотел бы вернуться к тому, что вы говорили о людях, которые выходили в 2020 году на улицы Минска. Я напомню нашим зрителям, что тогда прошли в Беларуси выборы президента страны. Они были, как всегда, сфальсифицированы, но по ряду данных якобы на них победила Светлана Тихановская. И, соответственно, люди вышли на улицу, чтобы требовать, с одной стороны, справедливого подсчета голосов, а с другой стороны, они протестовали против того насилия, которое началось со стороны властей. То есть, в общем-то, люди хотели, как вы сказали, справедливости, да, то есть взаимопонимания в обществе. Но вот я еще столкнулся с интересным таким мнением со стороны, опять же, белорусов, которые живут уже здесь, в Польше, причем некоторые из них это белорусы польского происхождения, которые, приехав в Польшу, изучили польский язык, то есть они уже владеют и русским языком, и польским, но при этом не владеют белорусским языком. И я у таких людей, в том числе моих близких знакомых, спрашиваю, для вас важен белорусский язык в контексте вот будущего Беларуси как белорусского государства вашей родины? И я от некоторых из них слышу ответ «нет, не важен». Вот как вы считаете, это важно или не важно? В моем понимании важно. Я считаю, что в контексте разрыва с нашим колониальным прошлым, в котором мы все еще функционируем по отношению к России, в контексте разрыва вот этого имперского влияния, да, и попыток впитать нас в русский мир, конечно, это очень важный элемент. Если бы меня спросили, как вот мы новую там конституцию утверждаем завтра, и как мы должны решить вопрос государственного языка, я бы однозначно сказала, что государственный язык должен быть один. Белорусский. Да, мы можем поддержать людей, которые этим языком не владеют. Да, мы можем предусмотреть разные действия для того, чтобы смягчить этот переходный период. Но это вопрос программирования будущих поколений в определенной парадигме. И если мы растим себя, поэтому я думаю, что даже для белорусов Польши это такой вопрос, который, возможно, для них менее актуален. Если они видят свою будущую жизнь здесь и видят будущее своих детей здесь, то, для них, как для людей, которые общаются по-польски, тогда им стоит задать вопрос, вот как вы себе представляете, по-польски или по-русски стоит в Польше разговаривать? При этом, сказав эту часть, я тоже понимаю, что момент, когда происходит разделение единомышленников исключительно по языковому принципу, это очень опасная ситуация в моем ощущении. То есть я за то, чтобы белорусская мова была мовой включения, для того, чтобы она была мовой развития будущего, но не для того, чтобы она использовалась как инструмент отторжения, как инструмент разделения
приверженцев демократических перемен сейчас. Это очень тонкая граница, да, потому что, с одной стороны, потом вдруг мы впадаем в ситуацию, там, а какая разница, на каком языке? Есть разница, на каком языке, да, особенно если это публичное пространство, особенно если это государственное пространство, простите, если это как бы формирование нашего публичного дискурса. Я на самом деле думаю, что есть разница, на каком языке. Другой вопрос – исключать людей, которые этим языком сейчас не владеют. Потому что это не так просто владеть белорусским языком на сегодняшний день. Это большое сознательное усилие. И предыдущих поколений в том числе. Нужно воспринимать это как наш шанс на то, чтобы строить, а не как повод для того, чтобы сейчас рушить и для того, чтобы сейчас разделяться. Ну вот я еще у вас, поскольку вы сказали, если бы от меня зависело, если бы у меня спросили, вот я попытаюсь у вас спросить в контексте того, что дальше будет с Беларусью, как дальше Польша с Беларусью налаживает свои отношения, в том числе там и межгосударственные, и ситуацию на границе, и многие другие аспекты. Вот как вы считаете, что самое важное нужно сделать сейчас? Вот если бы даже вы были, грубо говоря, с такими полномочиями, как Трамп, который может прорубать эти все там стены, проходить сквозь стены. Думаю, что для того, чтобы быть с такими полномочиями, как Трамп, нужно быть Трампом. Тут это очень трудно представить себя в этом облике. Но отвечая на вопрос по поводу польско-белорусских отношений, я отвечу на него, конечно, с перспективы моей перспективы режиссера. Я совершенно не политик и понимаю, что есть много нюансов и сложностей, которые касаются иммиграционного кризиса на границе, да, и попытки строить каких-то отношений с человеком, то есть попыток играть в шахматы с кем-то, кто бьет тебя бейсбольной битой по голове, да, то есть я это очень хорошо понимаю, но то ощущение, которое где-то иногда закрадывается вот в мою картину мира в последнее время, что в моем ощущении худшее, что можно сделать, это отдать Беларусь на откуп России. Посчитать, что исключительно потому, что на данный момент так и есть, что Лукашенко – это союзник Путина, то стоит сдаться, отпустить. И, в принципе, люди, которые думают иначе в Беларуси, они не стоят усилий, не стоят ресурсов. И попытка взрастить в Беларуси вот это поколение следующее, которое будет проевропейским поколением по способу мышления, продемократичным поколением по способу мышления, это тупик. Беларусь имела... И такого масштаба протесты произошли в Беларуси, собственно, потому что белорусы имели доступ к этой проевропейской среде. Многие из белорусов работали на иностранные компании, белорусы имели возможность свободно, многие из них, большинство, многие из них, потому что тут тоже есть как бы финансовый ценз, который многих белорусов лишал такой возможности, но тем не менее большая часть общества все-таки имела возможность поехать за границу, да, имела возможность посмотреть физически, как это выглядит. То есть тем мы отличались от советского периода, что у нас был доступ к тому, как это бывает в других местах. И когда у тебя отбирают возможность, с одной стороны, у белорусов, которые внутри страны, им все сложнее выехать за пределы страны, им все сложнее получить визы. Сейчас граница закрыта, я понимаю мотивацию, но, по сути, это еще одно осложнение контактов на уровне людей. И теперь, когда эти люди не могут поехать, например, в Польшу, да, то вы думаете, куда эти люди поедут? Эти люди поедут в Россию. Когда у людей нет возможности иметь какие-то бизнес-отношения с европейской стороной, с кем будут эти люди строить свой бизнес? Они будут строить его с Россией. Когда у людей нет возможности получать продемократически настроенную культуру, скажем так, даже пусть свою белорусскую культуру, которая возникает в изгнании, то есть когда эта культура уничтожается, когда доступ к этой культуре уничтожается, закрывается, то где будет браться? Чем она будет замещаться? Нету вакуума, нету пустоты, что-то другое придет на это место. И теперь, если мы без боя
Мы, я говорю сейчас, как польское общество, скажем, ладно, ну там Лукашенко, он уже столько лет, нет надежды, нет шансов. Зачем мы будем тратить деньги на то, чтобы вот на Беларусь работать? Беларусь – это буфер между Европой и между Россией. Если Беларусь отдается как вотчина России, то кто становится буфером? Польша становится буфером. Теперь вопрос, давайте зададим себе этот вопрос. Хочет ли Польша быть буферной зоной между Россией и Европой? Или все-таки Польша хочет быть частью Европы, а Беларусь в этой ситуации исполняет эту функцию буферной зоны? И на чьей стороне нам бы хотелось иметь эту буферную зону? На кого ориентировано? Сдаваться и сказать, что Беларусь – это слишком Беларусь и белорусы, и те люди, которые огромную личную цену платят за то, чтобы все-таки в этом обществе продемократические идеи функционировали, чтобы росло, например, следующее поколение, да, у которого в голове будет что-то, кроме российской пропаганды. Если этих людей оставить без поддержки, без возможности что-либо делать, ну, просто мы сдаем без боя целое общество, которое могло бы быть частью, как минимум, проевропейски настроенного общества, если уже не говорить там, в принципе, про европейскую семью или там европейскую семью народов, да, то как минимум мы теряем союзника, которого потенциально могли бы иметь, если бы приложили усилия. Потому что сейчас, в моем ощущении, белорусское общество является продемократически настроенным по своей сути. И это показали протесты 2020 года. Да, это задушено, да, это придавлено системой, да, это придавлено репрессиями. Точно так же, как в Польше протест и был придавлен репрессиями военного положения в 80-х, но суть в обществе на тот момент уже поменялась. А теперь давайте себе представим, что в 80-м все скажут, Польша, ну это же Советский Союз. Кому она нужна? Давайте все выключим, давайте все закроем. И ну чего за нее сражаться? Я не уверена, что если бы был такой подход, то был бы потом 89-й. Спасибо вам за ваше мнение, а также за те подсказки, которые прозвучали, в том числе для наших польских зрителей. И я надеюсь, что вот ваш голос, человека, который смотрит на ситуацию в Беларуси и на польско-белорусские отношения как бы с двух перспектив, и внутрибелорусской, и внутрипольской, это поможет найти ответы на то, как действительно решить этот белорусский узел. И действительно за этим стоят не только какие-то политические решения, судьбы стран, но и судьбы многих тысяч, а может даже миллионов людей. А я напомню нашим зрителям, что сегодня гостем студии Польского радио на русском была Мара Тамкович, известная польская, белорусская режиссерка, сценаристка, чьи фильмы вы можете также посмотреть, и в том числе в Ютубе. А для вас сегодня работал я, Виктор Корбут. Всего доброго и до новых встреч в эфире. До свидания. Всего доброго. Польское радио на русском. Это подкаст «Главное. Действительно о важном». О том, о чем необходимо сегодня знать.